Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра, 1 грудня о 18.00, відбудеться дуже цікавий матч в Українській прем'єр-лізі. Донецький шахтар Арди Турана, на, на арені Львів, да, у Львові. Команда приймає Криворізьку команду Кривбас Патрика Ман І Сьогодні, друзі, хочу з вами поговорити про Донецький Шахтар. про Кривбас с Рога. Давайте про все по порядку. Подивимося останні 4 матча. Как раз то очных, да, которые были изыграны между командами. Тут мы вами... Тут мы, друзья, с вами маємо перевагу Донецкого Шахтаря. Две перемоги моя команда с Донецка. Две ничьих, ну и 0 перемог Кривбаса. Пам'ятаємо, друзья, неймовірний матч 20 серпня 23-го року, коли в Кривому Розі команди перестріляли, ну, розписали перестрелку 3-3. Ось неймовірний трейлер тоді був. 3 березня 24-го року, раз то у Львові 5-2. Шахтар Граміт Кривбас. 1 березня 24-го року 1-2. Шахтар Донецьк перемагає. Потом до речі, забил. Потом Потім там тревога, я ще пам'ятаю. И в конце концов той матч дограли в квітні аж місяці, ось Больше півроку навіть пройшло и дограли все-таки цей матч. Шахтар здобув три очка. Ну и 6 березня 25 року, как раз в Ту Львове, команда расписала ничью 1-1, на гол Мендоса и Бондаренко, и ответил своим голом. Потрібно было тогда перемагать, тогда Шахтар Донецк навіть... Бывший навіть не за першу позицию, а за другу с Александрией. Штраф тратить в очки и в пиццанку поседать третью позицию тому чемпионате Украины в новом сезоне. А в нынешний сезон для Шахтаря складывается на богатую краще. Зараз команда с Донецка, односибный лидер. Украинской премьер лиги 30 очков после 13 туров. Одна поразка была виду... от Несподив... несподиванки, да? Внешнего сезона от команды ЛНЗ. Справді команда несподиванка, команда, которая всех абсолютно сдувала. Вот. Бачимо, що назад на один пункт 9 шахтарах. Тут не взагалі таке уявити. Ну, шахтаря, якраз то завтра і буде ця гра в запасі проти кривбаса. Теоретически, шахтар може до 4 очок знову. Повернути собі лідер. Стоять 9 перемог. Один з найкращих показників, в ЛНЗ також 9 перемог. Просто фантастика. Вот. Три нічі, одна поразка. 35 мячів шахтар наколотило. Абсолютно найкраща атака. З суттєвим відривом. Другая красная атака накрашивается у Киева, сколько у Динамо, у них 29. Какие они наколотили. Вот, в принципе, так уж немало. Наколотила команда с Киева. А команда с Донецка пропустила, пропустила все это 10 мячей в ДНР через напанных показники в Украинской Премьер-лиге. Плюс 25 по и забытых, и пропущенных. Ну, тут уж, я считаю, суть тела Другий йде житомирський поліс, якого плюс 13. Тобто то, по різницю забитих та пропущених у Шахтаря дуже велика перевага. Це дуже може в кінці кінці стати таким вирішальним фактором для команд з Донецька. Одна ніча і чотири перемоги підряд має Донецький Шахтар. Десь точок переваги над Київським Динамо. Якось так. Но Кривбас идет на 5 позиции, 4 поразки, 3 ничьих, 6 промок, 21 набранный пункт в пассиве, 22 мяча Кривбас наколотил, 21 мяч наколотили Кривбасу и плюс 1 по разнице забытых и пропущенных. Кривбас дуже богато забывает, але в той же час команда Скирова Рога в достатней кількости пропускает. Две поразки, 2 ничьих, 1 перемога у Кривбаса, как след 5 позиция. Вот. Команда из Крового Рога является претендентом на Еврокубки. Тому, вот. друзья, Костак. Тому, друзья, Костак. так. взагали казаться про Шахтар? Все дне погано. Шахтаря и в Европе, и в Украине. Вот в Лиге Конференции команда за раз на четвертой позиции, например, находится с 36 команд. Шахтар на четвертой позиции. Майя 9 очков. обыграл Шемрак Роверс 1-2. Вот Абалон 6-0 разгромили. Полтаву 7-1 разгромили. Тут, тут уже вполне выступает за Шахтар. Был ну, такой... Наверное, ну, прям на ведре за колы Назад 1-4 проиграли, да там Лехи проиграли, Динамо в кубку проиграли, вылетели. Ну, Динамо то и такие обиграли в чемпионате, а потом ПТХС на зараз набирает. У Штар Донецка будут заключенные матчи против Колоса. Дуже, до важкий матч. Против Коваливки завжди важко грати. Такой до речи, команда Несподіванка, також же, за Ковалевка, вважаю. В субботу 6 грудня на выезде. Хамрон Спартанс. Шахтар зіграє против мальтийского с команды, да? мальтийской с коман... ну, с командой с мать, да. А, ну, до речи, с Хамрон Спартан Киевский Динамо играл в Литку, помятаем, тут и они громили этот Хамрон Спартанс. Это, в принципе, думаю, что там для Шатаря все будет на но... Путь мы при и река. 18 грудня, да, 18 грудня Шахтар проводит свой остальный матч против команды Реки. Ну а потом аж 21 лютого будет матч против Карпат. Вот. Официальный матч будет аж 21 лютого, уже 26 року. Ну, зрозуміло, что будут сборы. Вот. Тому как-то так. Тому что абсолютно хорошие шансы в чемпионате Украины закрепиться на первой позиции. Ну и в лизе конференции. Можливо, навіть спробувати посісти навіть першу позицию. Чего Шахтар Донецк может в Лиге конференции, за ВР, что он на вид на первой позиции, я вам хочу сказать. Это у Кристал и у Ферентина, например, по 6 очков, у Шахтара 9, у первого Самсон Sport 10 очков. В принципе, у Шахтара Хамрон Спартан Рек, в принципе, одолимые соперники для Шахтара. В принципе, Шахтар может даже претендовать на первую позицию в Лиге конференции, это будет фантастика. Это будет фантастика, но команда с Донецка у них справа прям дуже непогано идут. У Кривбаса я бы так бы не сказал, чему. Команда расписала с Верасом ничью 2-2, прогрела Карпатам, с Полтавой овтратила очки, прогрела Киевскому Динамо 0-4. Блоны по Гоносере у Кривбаса, эпицентр вот, 5-4 перестреляли, с ЛНЗ была ничья. с таким ЛНЗ, в принципе, сыграть ничью, же потрясающий еще результат. Удривку перемогла, Рух перемогла, а потом від Динамо. Втратила очки с Полтавой, програла Карпатам, тратили с Версом очки. Хоча вигравали 2-0, но втратила очки. ведучи в рахунку 2-0. Потом у Кривбаса еще до завершения чемпионата будут два матча с Александрией и с Колосом. Ну, это будут две домашние матчи, и, в принципе, Кривбас в Кривом играет дуже здорово. Куда ваши краты на выезде к нежели играть в дома. Вот. Ну, бачите, еще ведрей в Кривбас и Шахтаря складает 9 очков Ну, в принципе, Кривбас... Команда, как я так уважаю, будет претендовать на Еврокубки. В принципе, по втраченным очкам Ковал... Ковалевка втратила очки в своем матче. Тому Кривбас, если, например, перемогает Шахтара, может обойти Ковалевку. Но обох команд трешки разные задачи. У Шахтаря задача стать чемпионом Украины. Дуже важное задание. По-первых, это право играть в Лизе чемпионов. Нагадаю, что только одна команда с Украины может представлять, э, ведь, в Лизе чемпионов. На жаль, друзі, уже не две команды. На правду, жаль. Украина понизилась в коэффициентах, а, нажали, <laughs> опустились. Мы опустились, и теперь только одна команда с Украины может представлять в Лиге Чемпионов, и, больше того, еще надо квалификацию проходить, а это задание, в заговорении, не из легких. Ось, Тому для Штаря задача выиграть чемпионат, и я так разумею, что стратегия, это, конечно, играть в Лиге Чемпионов, вот, как даже показывает ли, Лига Конференции, исправде команда с Донецка. А, ну, как будто... Как будто ревень выше, ниже Лига Конференции. Минимум Лига Европы так точно. А, вот, а, поэтому Шахтаря задача, конечно, да, стать чемпионом, проходить квалификацию Лиги Чемпионовской компании, ну и на сезон 26-27, я так думаю, что у Шахтара будет задача квалифицироваться в Лигу Чемпионов. такая задача, я думаю. А вот. Команда Шахтар прогрессирует, и это видно, я когда Туран выставляет всю структуру, все хорошо працюю у Шахтаря, и номер один, конечно, Шахтар фаворит уже однозначно в сезоне украинской премьер-лиги. Но Кривбас команда, которая может покусаться. И Кривбас это та команда, которая может дать бой вице-чемпиону Украины команде с Донецка. Тем более, что там Патрик Ван Левен, который был в Шахтаре, который попрацював там 4 месяца. Все это на всю Его помните, в 23-м году звільнили. Поэтому, конечно, певная мотивация внутренняя и есть у тренера Кривбаса. В принципе, Крива с такой же командой, которая полюбляет дать интенсивность, дать прессинг, то мы, в принципе, чеку хорошего футбола, интенсивного футбола, хорошего такого футбола, качественного футбола, вот именно еще качественного. Я думаю, что будет качественный футбол завтра в исполнении обоих команд. Я думаю, что бы две команды забиться моя первая думка. Другая моя думка. Кому веду и провожу я. Донецку Чекровому рогу. Веду и право Донецку. Веду и Донецкому шахтарю. Думаю, что Донецкий шахтар все-таки, ну, все таки три очка все-таки здобуду. Я чему-то, друзья, впевнен в том, что шахтар подолает Кривбас, и я чему-то вижу это с минимальным рахунком 2-1. Просто не знаю, десь так 2-1, минимально шахта упекает команду с Рога. Друзья, а что вы думаете? Вы можете написать свою думку в комментариях. Культура добра, краваса добра, вам добра, любви и счастья. Это не купить. Я вам растел даже. Будь счастлив.